Мамочки, мы побеждаемся, и когда нас догонят... Не, давайте... И кружочки 3 шага назад чуть-чуть пошире, друзья. Дай мне кружочек чуть-чуть пошире. Красавичка будет везде, вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Осторожно, друзья. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Дили-дили, трали-вали, 3 бабушки на бульваре. В пряталки играли, внуков растеряли. Я хочу вам рассказать совершенно невероятную, фантастическую историю про каляку-маляку. Здравствуйте, уважаемые ребята! Съели, да? Ребята, у них нервы закалены телевизором, интернетом, а посмотрите на взрослых. Бледные, худые, нервные. Капусту заяц засолил, а крот сварил компот. Зимою заяц угостил крота, а зайца крот. Ой, цыплятки, ой, мои косатки, вы пушистые,